Глоксиния – многолетний полукустарник или клубневое травянистое растение. Относится к семейству гейзнеривые. Растет преимущественно на берегах рек, в листопадных лесах или на скалистых участках в Центральной и Южной Америке. Насчитывается около 25 видов, но в домашних условиях выращивают лишь немногие из них. Ценится своим нарядным, пышным, удивительно красивым цветением. У комнатного растения укороченный стебель ярко-зеленой раскраской листвы. Цветы бархатистые, в виде колокольчиков, белые, красные, фиолетовые. Встречается смешанная раскраска, когда один цвет переходит в другой. Лепестки цветочков бывают простыми, волнистыми и махровыми.